Капитальный ремонт. А такой вообще бывает? Задаются вопросом жильцы дома по адресу Ленина, 4. Одна из старейших пятиэтажек Мегиона ни разу не подвергалась глобальной реконструкции. Держится, что называется, на текущем. Здесь подлатают, там подкрасят. А то, что происходит в подвале, жители дома наверняка даже и не догадываются. Коммуникации уже давно отслужили свое. По программе капремонта здесь приведут в порядок отопление, водовод, канализацию. Перемены грядут уже в нынешнем году, причем не дожидаясь лета. Улучшение, само собой, будет. Аварий меньше уже будет. Ну и качество будет. Замена арматуры запорной будет меняться. Отопление, отсекающие вентиля и водовод. Миф о том, что перечень необходимых работ утвержден без участия собственников, таковым и остается. В реальности дела обстоят иначе. К примеру, на собрании жителей дома Ленина, 6, корпус 2 было принято решение о замене первоначального, предложенного югорским оператором ремонта системы отопления на ремонт фасада. Составлен протокол, в программу внесены изменения, и вскоре подрядчик приступит к реконструкции наружной стороны здания. По группе двухэтажных домов конкурсные процедуры проведены, то есть летом, я думаю, мы увидим уже подрядные организации и начнется выполнение работ. По пятиэтажным домам, которые я озвучил, в связи с тем, что принято решение о изменении видов работ, вносятся изменения в конкурсную документацию. В ближайшее время будет объявлен конкурс, и по итогам конкурса определена подрядная организация, и в этом году эти работы будут выполняться. Представители Югорского фонда капитального ремонта уверены, как только появятся первые дома, отремонтированные по программе капремонта, жители изменят свой несколько негативный настрой. На встрече с руководителями регионального оператора в 9-й школе мегионцы вновь спросили о размере тарифа. Почему в Югре, по их словам, он завышен по сравнению с другими регионами? Как пояснил Дмитрий Ченцов, специалист фонда, цена утверждена и изменениям не подлежит. Стоимость сопоставима с объемом работ. Их будут проводить в комплексе. Если в Омской области ремонтируют лишь 2 конструктива, подвал и кровлю, то в нашем округе придерживаются правила «если уж и проводить капитальный ремонт, то качественно». Включены в перечень необходимой реконструкции сразу 6 позиций: лифты, подвальные помещения, кровля, фасад, фундамент и инженерные коммуникации. На вопрос о заключении индивидуального договора с региональным оператором было дано разъяснение, почему это не обязательное условие. Когда договор не заключается между собственником и региональным оператором, то при первом платеже договор считается заключенным. Неважно, кто произвел платеж с каждого конкретного дома. Любой собственник, оплачивая взнос, подтверждает заключение договора. Платежи за капремонт обязательны в соответствии с федеральным законом. Некоторые граждане, так называемые окружные льготники, и федеральные к ним относятся малоимущее население, имеют право на получение компенсации в размере от 50 до 100%. За январь и февраль 2015 года денежные средства уже перечислены – около 5000 мегионцев. Все-таки недопонимают люди, что только собственники получают эту компенсацию. Если это ребенок-инвалид и состоит у нас на учете, только в том случае, если на него есть доля в квартире, тогда он будет получать эту компенсацию. Если вы сейчас получили автоматически, являясь льготником, за январь-февраль месяц эту компенсацию и не оплачиваете по настоящее время взносы, с 1 апреля эта компенсация будет приостановлена. Подчеркиваю это слово. Приостановление производится до 6 месяцев. Оплатить взнос за капремонт можно через банкоматы финансовых учреждений. Если какой-то конкретный банк не принимает платеж, смело обращайтесь на горячую линию. Звонок бесплатный. Либо к членам мобильной группы, которые консультируют мегионцев по всем вопросам, связанных с новым платежом. Графики встреч и другие подробности на сайте администрации Мегиона в разделе «Все о капремонте». Ольга Сидорова, Евгений Лоскутников, СВС «Союз».